Обструктивная болезнь легких – заболевание, которое занимает 5-е место среди причин смерти. Согласно статистике, в Башкортостане данной болезни подвержен практически каждый 5-й. А медики и вовсе бьют тревогу, прогнозируя, что к 2020 году так называемый хобл будет занимать 3-е место среди недугов по количеству летальных исходов. За последние 10-15 лет заболеваемость и смертность от хронической обструктивной болезни легких неуклонно растет и выходит уже практически на 3-е место среди причин смерти. Основной причиной заболевания является табакокурение, промышленная загрязненность воздуха, частые простудные заболевания, которые мы, увы, не всегда спешим долечить до конца, что и приводит к переходу их на хронический уровень. Опасность болезни заключается в том, что обнаружить ее сразу невозможно, а первые симптомы могут проявиться лишь спустя 5-10 лет. Основными клиническими симптомами является кашель с отделением мокроты, обычно слизистого характера в начале, который длится 3 месяца в течение последующих 2 лет. Вторым симптомом кардинальным это является нарастающая одышка, которая как бы сначала при умеренной физической нагрузке возникает, затем при незначительной, а затем уже практически в покое. Медицинские специалисты настоятельно рекомендуют в целях профилактики каждый год проходить диагностику легких. На сегодняшний день существует 2 основных метода диагностики. Это флюорография и спирометрия. Она показывает функциональную способность легких, то есть как мы дышим, скорость выдоха, объем легких. Вот такие функциональные показатели, они все-таки являются основными для диагностики хоббла. К сожалению, полностью вылечить такое заболевание пока что невозможно. Его можно лишь приостановить или же замедлить развитие. Именно поэтому важно помнить о необходимости мер профилактики, чтобы не стать заложником хронического заболевания, а также выявить коварный недуг как можно раньше. Ведь на кону самое бесценное для нас – жизнь. Светлана Абдуллина, Кирилл Адылшин. Информационная программа «Нефтекамск-24».